А хор русской армии перепел в Питере пить. Солист хора считает, что жителям северной столицы лучше перестать пить и начинать петь. Артисты коллектива сняли на свою версию композиции видеоклип. Съемки велись в центре Санкт-Петербурга в течение 3 дней. Еще некоторое время ушло на монтаж и обработку видео. Смотрим, что получилось. Кому Бог слуха не дал, в Москве без голос и вечно шансон уже всех задолбал. В Питере петь, мы будем в Питере петь, в Питере петь, в Питере петь, в Питере, в Питере петь. На эстраде мы несем потери, и, казалось бы, уже финал. Питере мне хочется верить, анаграмму вытеснит вокал. Достойно читают рэпчи, кому Бог слуха не дал. В Москве без голос и печно, шансон уже всех задолбал.